Всем привет! Беребаню на связи. Вот второй день кладки печи. За день вот мы сделали 2 ряда. Вчера уж вечером не стал снимать сюда, приезжать. Вчера с обеда меня забрали, так сказать. Вот. И сегодня только с утра приехал. Вчера уж поздно, темно было, так я сюда не поехал. Чтоб я вам тут снял толкового. Ну, в общем, что мы делаем? Мы кирпич вот этот берем, кирово-чепецкий, мы его обязательно мочим. То есть берем, кладем, мочим. Берем вот каждый кирпич мы мочим. То есть тут пока в принципе ничего интересного такого нет. Если что, все камера вон та сняла. Я вам потом вставочки сделаю, как все это было порядово сделано, как ребята клали. Я тут успел полосу одну и ту потом разобрали. Интересно получилось. Ну ладно, сейчас вот 2 ряда, сейчас пойдут дверки. Сейчас будут связывать дверки. Это все снимем, покажем, как что вяжем, как что ставим. Давайте, всем пока, ждите следующих видео. Все. Что пошло? Ага. Так. Привет всем. Оператор у нас уехал. Мы тут решили маленько заснять видео, как устанавливаются дверки. Кстати, там писали в комментариях, просили показать. Сейчас вот Володя Печник вам покажет. Печник с большой буквы. Большой буквы. Как удобно завязать проволочку. Во, смотрите, шуруповертом. Опс, все. Еще подтяну. Ну, в общем, вот так вот завязываем проволоку. Вот здесь мы уже разметили, где будут стоять дверки. Давай сразу покажем, как сложно. Один кирпичик. Да? Вон. Тут у нас как подпорка, кирпичи ставим, чтобы ее не держать. Это все загнуто. Да, вот сюда загибаем проволоку и прижимаем кирпичом. Расскажи про шинку, зачем ложим? Ну, шинки, да, мы тут ложим этот, чтобы выдерживать. Шов. Да, шов, толщину шва. По углам вот ложим шинки, потом тянем ниточку с угла на угол. Хоть и кирпичей, конечно, тут немного класть. Ну да, мы же не печники. Чтобы уж как-то все ровненько было. А вторая это где у тебя? А, там по кирпичу. Вон проволочка. Здесь еще кирпичик положится. Здесь большой. Полоску отпилим. Бери-ка. Ну и тут сейчас вот края по уровню. Вот так. Вот. Ну и все, в принципе. И потом второй ряд пойдет, кирпич. Проволока у нас куда-сюда, это на второй ряд, потом ляжет. Да, да. Да, и третьим еще зажмется, и все.